Всем привет, ребята, вы на канале Мастерская Джокера. Так, сегодня у нас будет обзорчик на этот станок. Ну, как я обещал. Вот очки купили. Хорошо это, да? Будет в доме работать. Так, масочку, чтобы мне было лучше слышно. Музыку чуть потише. Чтобы я лучше видел, то не очень хорошо. Так, что нам надо? Я хочу вам показать, какие у меня бы самая первая нож бабочка. Я лично его сам вырисовывал на бумагу, ну, клеточку бумагу. Так, я вот его уже подточил, заточил, да. Вот какой у меня был первый, да, вот такой шатающийся, да. Даже не заточенный, не заглаженный практически. А вот этот вот хороший, да, вот я его даже сегодня весь день практически точил, выглаживал. Все равно, ну, как-то так, да, получилось. Ну ладно, бывает, ничего. Покрасил его, да, и, да, такой же цвет практически. Все равно изоленту тоже закрасил. Все прикольно так получилось. Думаю, бизнес буду продвигать. Мы будем делать бизнес, мы будем делать бабки. Так, теперь я сейчас сделаю инструкцию, буду по инструкциям все рассказывать. Так, начало. Сколько, что за компания? Компания Jet. Весит он примерно год 2019. Может вырисовывать доску до а, до полтора миллиметра. Так, тут типа A равно максимум 50 миллиметров, потом B максимум 46 миллиметров. Чё, блядь? Ладно. И N нуля равно от 550 до 1600 в минуту. Это, скорее всего, это как он идет. Оптиковый станок, верстак, кому как. Что у нас еще? Сделано в КНР, Корейской Народной Республики. Я не знаю, какой. Сейчас будем. Так, что у нас здесь? Инструкция. Так, стоит около 9000 где-то. Что еще? Полностью тут не написано. Лично я его купил по дешевке на Авике. Посмотрите, точно такой же вот. Любой такой стоит где-то около 9 порядков тысяч. Попытаюсь выложиться в 15 минут, не в две части попытаюсь. Пойду как в прошлый раз 3 части, блин. Блин. Как я эту жопу ненавижу. Так, тут есть... Давайте я сейчас сниму камеру отсюда. Покажу вам все. Так, здесь получается у нас эти крышки можно снять. И типа надо иногда время от времени снимите крышки, 4 крышки подшипников. Хорошо смажьте жидкой смазкой, установите крышки, все. То есть их 4. Вот тут, вот с этой стороны, здесь и точно так же здесь. То есть с двух сторон находится. Вот это у нас специальная трубка, чтобы очищала вот это все и типа сдувала сюда. Вот эта труба, ну, сразу понятно для чего. Чтобы
Нет, ребят, не то, что вы подумали, а для того, чтобы... Как его, блядь. Короче, для того, чтобы выпульсировать. Блин, вот эта крышка меня достала. Опа. То есть вот здесь у меня уже лежат эти лезвия. Точнее, оптики. Так, готово. Дальше что у нас еще? То есть вот так у нас может стоять. То есть можно поставить сразу две типа. Ну, 9. А пилки со штифтом. На станке используются пилки со штифтом. Верхний и нижний держатель пилки оснащены пазами и вырезами для штифтов. А, вот они, вот они, ребят. Вот здесь и вот там. То есть, а это как бы запасной план. Типа запасной план, чтобы сейчас я ослаблюсь. Как это называется-то? Так, это понятно. Так, подождите, это не так. То есть, типа, надо, знаете, как, типа, надо по часовой, типа, вот так вот, когда. То есть, типа, что-то происходит. Типа, я пока что ничего не... Бля. Ну, короче, понятно, да? То есть, я могу вот эту фигню снять. А, Рио, оно чуть, типа, поднимает. Я тогда решил дверь... Вот. Типа, снял, теперь поставим обратно. Ты, типа, его можешь... А, вот, типа, заранее... Вот такой звук прекрасно издает. Прекрасно. Это все хорошо работает. Вот сделано. Так. Работать в очках, прочитать инструкцию и не прикасаться к кубе. Также можно сделать вот так, типа под наклоном. Чтобы под наклоном сделать, нужно нам прокрутить вентиль против часовой стрелки. Теперь, ну, понятно, наклонить. Нужно что? Наклоняется он только в одну сторону. И примерно на 45 градусов. Все. Это мы считаем 45 градусов. Вот так. Понятно? Понятно. Все. Так, я же загрузить, закручиваю обратно. Так. Да я еще даже не знаю, как работает, но его как-то можно включить. Тащить за стекло. Так. Смотрите следующего видосика. Так. Кстати, тот видос, который прошлый, да? Он вышел. Или выйдет, не знаю. Поздненько, потому что у меня тогда ноутбук сел. Сегодня у меня ноутбук сел, когда я фильм посмотрел. Так вот. Наладка, подготовка к работе, типа все такое, да, тут дальше. Кому надо, тут покупает, да, идите в ЦСКА, если у вас есть еще в городе. Или куда вы там ходите, я не знаю. Все, поставь. Сходите там в ЦСКА, не знаю, куда еще можно сходить, где можно купить херню.
Так, смотри, вот этот винтик, он выполняет, насколько вот высоко, типа, или низко. Блядь. Все, сука, блядь, застрял. Ай, где же это? Ну, я поставлю на красиво. Сука, сейчас открутится нахуй. Неудобно, ребята, одновременно снимать и срать. Как говорится, одновременно срать и играть, и срать, не... Ой, снимать и Блять, короче, вы поняли, да? Одновременно все делать не советуется. Я сейчас вам покажу, как это выглядит. Типа вот так все выглядит. Не разбирайте, пожалуйста, никто. Если вам продали его уже разобранным, не советую его собирать. А если он уже собран, ну ладно, молодцы. Я, наверное, скрестил еще пилки. У меня, конечно, пилок сейчас, ну, по крайней мере, нормально, хватает. Вот они. То есть тут пилки есть. Эльф 58 мультизехен. Ну, типа... вот такие, да, вот. Сами посмотрите, кому надо остановите. Посмотрите, да. Так, в чем разница вот? Первой 58, 50, ну, между ними, да. Ну, 58-я. Там, типа, знаете что? Знаете, вот, кто был на Красной площади, да? Замечали, типа, вот идет М-ка, да? Кирпичи вот так. Вот тут точно так же. Идет вот так, пропуск, и так далее. А есть 56-я. У нее по-другому. У нее, типа, есть промежуток большой. И маленький, ну, маленький, такая, типа, полосочка вниз идет. Маленькая. Вот, и идет вот так именно треугольнику, да? Пропуск, так, да? Потом дальше, там сверху, та же самая, но в другую сторону. То есть там вот, то есть, одна сторона вот так идет, типа, да? Другая так. Другая вот так. Все. 55-я точно так же, но там удвоенная и поменьше. Вот у меня стоит как раз таки 56-я. Сейчас лезет в этот лобик. Что ты криво стоишь? А 81-я это самое что для меня удивительное. Она идет как 55-я, но при этом она спиральная. Видно равно, да? Вот он. Я настолько шокирован тем, что она спиральная. Потому что я ни разу таких не видел. А будет как-нибудь и поработать, что ли, не знаю. Поработать самолично. Если кто хочет, я могу еще какой-нибудь видосик заснять. Могу какой-нибудь еще ножик сделать. Если что, ножики буду делать за... Блин. Примерно, ну, где-то... ну, за 200-300. Кто-то скажет, сил тракториста, но трактористом буду я. Ну, и так далее, да? Угу. Молодцы, поздравляю. Хорошая шутка. Так что, ребят, не смешно уже. Все, долбали. Типа, ой, 300, 300, да? Сами сходите, блядь. Сейчас этот тракторист такой. Тракториста вызывали. Все. Есть у меня несколько знакомых трактористов. Все, приеду за вами. Поэтому, как бы, ребят, я не советую такие говорить слова. Поэтому продолжаем работать и все такое. Еще раз посмотрите на него и запомните. Так что, всем пока.
Давайте, ребят.